Доброго времени суток, дорогие друзья. Горячий только что с ростера кофе. Как вы думаете, что с ним нужно сделать? Можно сфотографировать, можно понюхать, можно сразу его помолоть. Но лучше всего нужно его обязательно охладить. Потому что если этого не сделать, знаете, что с ним произойдет? Он просто сгорит. Он будет продолжать друг друга нагревать, зернышки, пока полностью не сгорят. Интересно, можно увидеть параллель с тем, как порой нас Господь охлаждает. Бывает сильное желание, мы уже раскочегаримся и в предвкушении чего-либо. И тут холодный душ. И тут какие-то обстоятельства включаются, которые нас сильно тормозят. А то и останавливают. Мы думаем, да как же так? Все должно было вот-вот получиться. Но мы себя не знаем до конца. И некоторые желания могут так сильно захлестнуть нас, что мы сгорим от них. От нас останется только уголь, непригодный ни для чего. Поэтому Господь берет нас и таким вот образом охлаждает. Надеюсь, что вы для себя что-то услышали. Я понял так, что нам порой просто необходим холодный душ, необходим ветер, свежий ветер, который нас, всякую мекину, всякую шелуху от нас отделяет. И дай Бог мудрости понимать, что этот ветер необходим, если он уже дует, не сопротивляться, а довериться ему. Да поможет нам в этом Господь. Спасибо за внимание. Считайте видео полезным. Можно им поделиться. Благодарю вас за просмотр. До новых встреч.